Если вы никогда не были на Филиппинах и когда-то туда соберетесь, то помните, что это не только живописная природа, красивые тропические реки, вкусные морепродукты и сочные фрукты, но и также крайне бедно живущее население, разруха, грязь, не всегда пригодные пляжи для отдыха, ну и такой вот такси. Одним словом, это вам не Таиланд.